Всем привет и добро пожаловать на мой канал! Если вы здесь впервые, меня зовут Алина, и я помогаю тем, кто учит русский язык как иностранный, заговорить на нем более уверенно и естественно. Сегодня рассмотрим 10 фразеологизмов со словом «глаза». Глаза у нас могут слипаться, разбегаться, куда-то глядеть и чему-то не верить. Так вот, разберем, что все это значит. Фразеологизмов с этим словом, естественно, намного больше, чем 10, но я постаралась выбрать наиболее употребляемые. Если вам понадобятся субтитры, активируйте их внизу, а мы начинаем. Глаз не оторвать означает внимательно и непрерывно на что-то смотреть, когда есть сильный интерес или чувство восхищения чем-либо. Человек настолько увлечен тем, зачем наблюдает, что ему сложно отвести взгляд. Так говорят о чем-то красивом, привлекательном, о том, что доставляет визуальное удовольствие. Например, когда я впервые увидел северное сияние, то просто не мог оторвать глаз. Настолько оно было восхитительным. Я была так поражена красотой этой картины, что не могла оторвать от нее глаз. Следующее выражение «глазом не моргнул». Не моргнул глазом значит, что перед тем, как что-то сделать, человек даже не задумался, не остановился, не обнаружил никаких признаков страха или волнения. Просто взял и сделал. То есть даже в условиях опасности или неожиданного события он сохраняет спокойствие и не показывает своего волнения, оставаясь невозмутимым. Пример. Несмотря на то, что ей было сложно принять решение, она сделала это, не моргнув глазом, потому что понимала, что так будет лучше. То есть сделала это спокойно и без колебаний. Глаза разбегаются. Куда? Когда мы говорим, что у нас разбегаются глаза, имеется в виду, что перед нами слишком много всего, и мы не можем остановиться на чем-то одном. Например, когда я выбирала торт в кондитерском магазине, у меня глаза разбегались. Столько вкусного и красивого, что определиться было невозможно. Каждый раз, когда я вижу красивую посуду, у меня глаза разбегаются. Хочется купить все и сразу. Хоть глаз выколи. Нет, это не призыв выколоть кому-нибудь глаз, а всего лишь означает, что вокруг абсолютно темно. Настолько темно, что ничего не видно. Например, на улице было так темно, хоть глаз выколи. По наиболее вероятной версии это выражение появилось от физиологии человека. Если у него нет глаз, то все, что он может видеть, это полная темнота. Поэтому, когда вокруг темень, очень темно, это сравнивается с тем, что у человека нет глаз, поскольку в этот момент он ничего не видит. С глазу на глаз значит наедине, без свидетелей. Например, вам нужно поговорить с кем-то с глазу на глаз, то есть без посторонних. Эта беседа должна состояться между вами двумя. Мне нужно обсудить с тобой одну очень важную вещь. Можем встретиться с глазу на глаз? Конечно. Давай завтра после работы. Глаза слипаются. Так говорят, когда очень хочется спать. Синоним «глаза закрываются». Можно сказать и так, и так. Я сегодня слишком рано проснулась, и у меня целый день глаза слипаются. Глаза постоянно слипаются в самый неподходящий момент. То во время важной конференции, то во время всеобщего собрания коллег. Следующая фраза «куда глаза глядят». Она означает «куда угодно», в любом направлении. К примеру, идти, куда глаза глядят. То есть неважно в каком направлении, просто бесцельно идти. Есть предложение по тому, куда можно завтра пойти. Если честно, нет. Я думаю, можно идти, куда глаза глядят, а там, может быть, найдем что-нибудь интересное. То есть пойдем в любом направлении и по ходу дела решим, что будем делать. Открыть глаза или раскрыть глаза означает вывести кого-то из заблуждения и помочь понять истинное положение вещей. Например, «Открой глаза, ты не видишь, что они тебя обманывают». Этот урок истории раскрыл мне глаза на события, на которые раньше я смотрела совершенно по-другому. В разговорной и неформальной речи мы еще можем использовать фразу «разуть глаза».
когда кому-то хотим сказать, чтобы он увидел очевидную для нас, но не очевидную для него вещь. Разуй глаза. Сахарница стоит прямо перед тобой. А что же значит фраза «за красивые глаза»? Она значит, что что-то было получено без каких-либо усилий или знаний. Просто за то, что человек обаятельный, харизматичный и умеет проявить эти свои навыки тогда, когда это нужно. Она получает оценки за красивые глаза. А на деле же, если ей задать элементарный вопрос, то вряд ли на него ответит. За что ему дали премию? Он же работал наравне со всеми. Да просто за красивые глаза. Он действительно ничем не выделился среди других. Я не верю своим глазам. Я вижу что-то, что меня очень удивляет или даже кажется невероятным. То есть мои глаза это видят, оно передо мной, но я продолжаю думать, что это что-то нереальное, и глаза меня обманывают, чего, конечно же, быть не может. Таким образом, фраза подчеркивает эмоциональную реакцию человека и передает его искреннее удивление на то, что он видит перед собой. Пример. «Я не верю своим глазам. Как ты решилась покрасить волосы в синий цвет? Я не верю своим глазам. Неужели это правда ты?» Имеется в виду, что человек сильно изменился с момента вашей последней встречи, и вы его не узнаете. «Я не верю своим глазам. Ты правда сам написал эту картину? Это же настоящий шедевр!» Возможно, вы задались вопросом, почему в примере указано «написал картину», а не «нарисовал». Не буду вдаваться в подробности, а просто скажу, что это устойчивое словосочетание, которое по правилам является верным. Но в разговорной речи мало кто говорит «написать картину». Обычно носители говорят более простое и привычное «нарисовать картину». Поэтому вы можете использовать оба варианта, но иметь в виду, что если это формальный язык, например, вы сдаете экзамен, то, конечно, правильно будет употребить «написать картину». И на этом у меня сегодня все. Много ли из этих выражений вы знали ранее? Или, может быть, у вас есть примеры других фраз со словом «глаза», которые вы нередко слышите или используете? Пишите об этом в комментариях. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. А я вас благодарю за просмотр и прощаюсь до новых встреч. Пока-пока!